от старости или в расцвете лет, ночью или средь бела дня, твой голос придет, как внезапный свет, и ты позовешь меня. Не сбывшись, ты позовешь за собою меня. Ты позовешь меня, и пусть сулит мне твой тихий зов страданий и беду, но я спокойный, я готов, и я за тобой иду. Не сбывшись, я за тобою иду. Я за тобой иду. Я знаю, она ждет бегущую по волнам. Кого? Есть такая сказка. Видели парус? Нет, не видел. Простите меня. За что вас простить? За то, что не видел. Тогда и вы простите меня. За что? За то, что спросила. Извините, я тороплюсь, я спешу. Не страшно ли вам одному на темной дороге, Гарви? Вам лучше вернуться на корабль. Вы погибнете со мной. Вы принимаете меня за другую. Меня зовут Фрези Грант. Я здесь, чтобы вам не было жутко и одиноко. Я скоро уйду. На рассвете вас подберет пароходик Нырок. Там будет девушка Дейзи и другие. Они все прекрасные люди. Но никто не должен пока знать, что я была с вами. Я ухожу, Гарви. Куда? Я не понимаю. Волны. Одни волны кругом. Для меня там одни волны. Среди них есть остров. Он сияет все дальше, все ярче. Я увижу его с рассветом. Прощайте. На темной дороге еще много одиноких. Я тороплюсь, я спешу. Thank you.
Он был всегда одинок. Почему? Вы любили его, и он любил вас. Я убила его. Его убил Бутлер. Бутлер, ну да. Я любила Геза. Но когда ему было одиноко, меня не было рядом с ним. Когда ему было страшно, я не приходила. Я хотела отнять у него корабль, чтобы он вернулся ко мне на землю. Но он бы задохнулся бы с корабля. Наверное. Ну почему так всегда? Когда трудно, когда один, никто не приходит на помощь. Это неправда. Я был один. Один в море. Без звезд. И ко мне пришла. Кто? Фрези. Фрези Грант. Бегущая по волнам. Это сказка. Я тоже верю в нее. Он всю жизнь ждал эту Фрейзи. Но она была со мной в лодке. Что? Но она же была со мной в лодке. Вы сумасшедший. Она была со мной в лодке. Нет. Нет. Не было. Не было. Нет. Я не хочу больше. Что вы не хотите? Не хочу. Прощайте, я уеду. Куда? На корабль. Я вам ничем не могу помочь. Нет. Меня довезут рыбаки.